Это белухи Гоша и Глаша. Вместе эта пара уже 8 лет. Сегодня Гоша решил сделать своей даме приятный сюрприз. Подарил цветы. Роза киту Глаши досталась на День Святого Валентина. Белухи создают пару на всю жизнь. Они верны друг другу на протяжении всей жизни. Очень нежные, очень заботливые, очень внимательны друг к другу. Свою любовь и верность полярный дельфин Гоша продемонстрировал и сотруднице дельфинария Марии. Ей тоже досталась роза. В благодарность поцелуй для внимательного кавалера. Такой романтичный жест от белухи Гоши – это часть праздничной программы, которую дельфинарий парка «Ривьера» подготовил специально ко Дню всех влюбленных. Ну а холл дельфинария украсили десятки воздушных шаров в форме сердец с вот такими милыми открытками. На каждое любой посетитель мог признаться в любви или пожелать что-то самому большому, ну и теперь уж точно самому романтичному дельфинарию города Сочи.